Всем привет! Сегодня мы собрались съездить на хребет Чешского, что находится за Забайкальцем. Попробовать забраться на него на УАЗике Патриоте, немножко лифтована подвеска, 33 колеса и без блокировок Сузуки Искуда. Зимняя резина, сзади блокировка DAC 90-100. Сейчас еще один человек подъедет. Съездим, прокатимся. Поднимаемся в подъем. Скудик первый. Пошел. Так, вроде пока едет. Что-то подстал. Кустам пошел буриться. Дороги как бы типа нету. Кустарник не дает тронуться. Упираемся во что-то. То ли камень справа. Задний мост был с блокировочкой. Тяжеловатый подъем такой. Гора сопротивляется, не хочет пропускать нас. Там слева дело Луны. Протектор забился, шлифует.
Спустили колеса. Помаленьку пытаются. Неплохая такая горочка. Тяжело как-то. Главное вот сюда забраться, уже площадочка поровнее. Немножко дорогу подчистили. Сейчас попробуем подтолкнуть из пудика. Самое засадное место с поворотом, крутизна будет. Давай.
И стаскивает в канал. Справа канавка. Еще одна ложитка. Так, ну уже на грани в канал упасть. Стаскивает и стаскивает. Пошел, пошел, пошел. Теперь надо выруливать. А? Чуть-чуть ему. Спускаемся пока вниз. Будет еще раз попер.
получилось. Еще гору ехать и ехать. А со второго не поедет вообще. Я вижу, что это. Утечку заходит. Побольше разгон. Все хорошо. Парни помогли выставить. Будем на парковку вставать. Попробуем на УАЗике подняться. Бля. Их идет, да? По входам пойду. У вас по тревоге едет. Я на видео всегда первый попадаю и говорят, что
тоже попробовали на Патриоте подняться. Примерно до туда уже доехали. Не хватает Патрику блоков. 2 колеса буксуют, не вывозят. Ну что, будем сейчас назад возвращаться, спускаться. Как говорится, будет повод еще раз вернуться, взять эту вершинку. Ну а так, всем спасибо за внимание. Всем пока, до новых встреч.